Хорошо, давай так. Ну вот. Замечательно. Будем. Угу. Но уже на другом водоеме. Тот водоем съели. Это а ты что? Угу. Будешь... Не, ну может что-то, конечно, осталось не полностью, но уже совсем другие количества ちょっと Будья! А он последний, по-моему. Ага. А, а, ты уже думал? По строению, по Хочу поблагодарить э, традиционно организацию хозяева водоема. Они создают очень уникальный водоем на Украине. Уже и лучше. Очередно 10 лет вперед. Так что большое им спасибо. Хочу поблагодарить. Э, теперь э, немного статистики. И какой рыбу? Нормально ловим. Рыб была поймана 3941 штука. Почти. Почти. Так, ну перейдем теперь к номинациям. У нас есть несколько призов от наших спонсоров. Это первый приз, это от наших владельцев тоже озера. Ну, немного не такого по размерам, конечно, но... Тоже трофейного озера, это Carpfish carpfisher.com.ua. Это киевский. И попросили номинации, учредили там номинации самая крупная, самый крупный кар». Крымкар, если я не ошибаюсь, 950 килограмм. Но все равно приезжает. И, заодно мы им сразу чтобы быстрее дарим медали за поимку самого крупного карпа. Повторяю, вес 11 960 килограмм. Мальчики, на камеру. Мальчики не остановили. Да. Да? Вы... Да, Еще один приз от сети рыбалок, э, сети магазинов «Свитры Двой Рог» э, учредили вот такой приз за девятое место. Сейчас посмотрим, кто у нас занял девятое место. Девятое место у нас заняла команда «Макс Портфишинг» «Вознесенск Киев». Все прикормки от магазина «Свитер Рыбалки город Кривой Рог. Сюда, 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 сюда лицом к нам, к нам, к нам, к нам. Вот так, стоп, стоп, вот так. Вот так. И наклейки, да. Ага, вот. Спасибо. Спасибо. <существует> На нас поведите, пожалуйста. И э, команда также награждается медалями. Команда, поймавшая самого крупного Амура, 7 килограмм 700 грамм. Команда Крым. Есть они? Команда Крым? Есть, есть, есть. Перед тем, как перейти к основному награждению, я самое главное, что бы не забыл, хотел бы поблагодарить наших судей, которые обещали происходить за девятнадцать. поэтому давайте их поблагодарим. третье место в кубке Украины заняла у нас команда Катран, город Одесса, поймавшая 109 рыб весом 214 992 Давай еще. У нас заняла молодая команда Е95, город Киев, поймавшая 124 рыбы весом 235 килограмм, 490 грамм. Молодцы. Постояли. Я вам не убегайте. Встаньте вместе. Вот вот так. Ага. Спасибо. Ну, и самое, самое интересное. Первое место и Кубок Украины. Вот этот замечательный кубок. У нас заняла команда Кортица, поймавшая 138 рыб весом 283 килограмма, 270 грамм. Тапочки, я говорю, тапочки да, на построении в тапочках не ходят, а меня другого помимейки на пояс все, спасибо, Мы вручаем вам этот переходящий кубок. Этот, кстати, кубок покрыт 24-каратным золотом. Очень ценный, не спиливать. возьми сначала, я тебя потом поставлю. подними. Стас, Стас, ко мне лицом. Ребята, еще раз похлопали. Терпи, терпи, а теперь можешь его вверх поднять? Во! Во! Вот так. Отлично! Яков Андреевич, встаньте рядышком. Во! Вот так. Да. Отлично. Похлопали еще раз, ребята. Нет, в этом году, с этого года ввели... Да, но недалеко. Розыгрыш джекпота. Хотел бы напомнить, что в розыгрыше у нас приняло участие 50, 55 команд. Джекпот разыгрывался по суткам, то есть за первые, за вторые, за третьи сутки. И общий джекпот турнира, то есть лучший результат по трем дням. За первые сутки джекпот выиграла, так же как и за вторые, выиграла команда Е95 город Киев. В первые сутки вес был 92 килограмма 260 грамм. И во вторые сутки 78 890 грамм. Она выиграла дважды по 6323 гривны. И за третьи сутки джекпот выиграла команда Max Sport Fishing с общим весом 94 килограмма 70 грамм. И также, так как этот вес оказался самым большим, самым крупным из всех трех, они получают и общий джекпот турнира 18 968 гривен, плюс джекпот дня 6 323 гривен. У кого я не посчитал? Около 20, 25 с хвостиком тысяч гривен подойдет меня сейчас после окончания получите, пожалуйста, вас. ну и вот вроде бы и все. мы будем рады, этот кубок будет ежегодным. мы будем рады вас видеть в следующем году. сто процентов это будет здесь. я думаю, борьба будет еще более интересной. всем спасибо.